Не ставь туалетный столик в своей спальне. Во-первых, в этот столик не влезет то количество баночек, которые есть у каждой девушки, а это значит, что все придется ставить на столешницу, что создаст, конечно же, бардак. Во-вторых, как правило, мужчины и девушки встают в разное время, поэтому, милые девушки, ставьте туалетный столик в отдельную комнату. Приводить себя в порядок, где храпит мужчина, не лучшая идея, ну или не живите с храпящим мужчиной. Подписывайтесь, у нас еще много интересного.